Да, будьте готовы. Ольга, Давайте. Так, ребята, всем привет. Виталий, Владимир, Таисия, Олег, Гульнара. Привет. Александр, всем привет, всех вижу. Петр Анатольевич, сейчас у нас мы покупаем, активно начали покупать Ановиту Ультра. Тут возникает вопрос, что такое плазмотерапия, восстановление суставов, и снова поговорим о лечении суставов, преимущества и необходимой дозировки, продолжительность приема новой комплексной пищевой добавки Ановита Ультра. Ну вот как-то этот бы вопрос нам дать опять так, как вы можете нам рассказать. Просто, ясно, доходчиво. Передаю вам слово. Ну вот PRP-технология – это технология, когда вводят уколами плазму, обогащенную тромбоцитами человека, да, и там эти тромбоциты в себе содержат ростовые факторы. Там, я не помню, 6 или 8 ростовых факторов, которые заставляют расти поврежденный сустав, регенерировать. Вот. А у нас технология безинъекционной доставки есть, да? Мы давно ее применяем с 99 года, когда мы можем внутрь выпить эти факторы, вот, и когда мы можем намазать их в виде крема, вот, и эти факторы проникают в сустав, там требуется их совсем небольшое количество, там идут нанограммы, а на вид там 450 миллиграмм этих факторов в капсуле, вот, и значит, эти факторы ростовые заставляют расти поврежденные ткани сустава и регенерировать. Результаты уже очень хорошие, у нас много рентгенологических снимков, особенно я рассказывал, информативно сделать. Человек, когда начинает принимать, сделать рентген коленного сустава, потом сделать через месяц, через 2, через 3. Вот. Не бойтесь, там совсем небольшая радиационная нагрузка. Можно отследить, что происходит с суставом. А коленный сустав самое информативное, что мы можем видеть у человека, как действует препарат. Вот. И мы, когда делают PRP-технологию, плазмотерапии сустава, да, в сустав вводят нанограммы, буквально там в этих тромбоцитах содержатся нанограммы этих ростовых факторов. Во-первых, ростовые факторы, от них только добро для сустава. Вот. И единственное, что мы в чем основа нашей технологии, в том, что мы убираем сами тромбоциты, и у нас остаются только голые ростовые факторы, потому что не люблю эти тромбоциты вводить в сустав, потому что они тоже вызывают свой иммунный ответ, вызывают свою реакцию, поэтому наша технология лучше. Вот. Значит, что еще сказать? Да, не ждите Ановита, вот это вот Ановита Ультра, это не обезболивающее. Вот, поэтому сейчас будет старая Ановита, которая раньше была, она хорошо обезболивает. Вот, либо можно в аптеке купить обезболивающее, то есть там просто 4 в капсуле содержится 450 миллиграмм только ростовых факторов, это очень много, это очень хорошая большая дозировка. Вот, и не ждите, боли она не снимает. Если надо обезболивающее, либо купите в аптеке обезболивающее, либо дождитесь, сейчас Ановита выйдет старая, которая хорошо обезболивает. Здесь, если боли у человека прошли, это речь идет о том, что сустав начал репарировать, регенерировать. Вот. Как только начинаются регенераторные процессы в суставе, вот только сустав начинает себя хорошо чувствовать, да, начинает излечиваться, боли проходят сразу. Но не ждите, что вы выпили капсулу, и у вас прошли боли. То есть дождитесь, пока начнутся какие-то процессы репарации в суставе, и тогда боли уйдут тоже сразу. Вот, это по поводу болей. Вот, Ановита Ультра – это не обезболивающее. Это очень серьезный препарат. И в чем его преимущество? Это та же PRP-технология, наверное, вы уже почитали, что это такое. И вот сколько она там стоит, она дороговатая получилась из-за этих биотехнологических факторов, вылезла себестоимость большая. Вот, вы уже в курсе. Вот. Но не надо ее сравнивать с обезболивающими таблетками и кремами, которые продаются в аптеках и в сетевых компаниях. Это средство для восстановления сустава. То есть сравнивайте по цене ее с плазмотерапией. Вот. Одна инъекция в один сустав стоит в разных городах от 2 до 5 тысяч рублей. В Питере 2000 рублей, в Москве 5000 рублей. Вот. А этих инъекций требуется несколько. А тут месяц плазмотерапии, буквально каждый день поступает в сустав плазма. И плюс ко всему, когда проводят PRP-технологию, лечат сустав какой-то,
вводят все препараты только в один сустав. А Анавита действует сразу на все суставы. И вот то, что мы вводим, если уколом, там в конце концов получается нанограммы этого вещества, как бы. А в Анавите там 450 миллиграммов, то есть в 1000 раз больше этого вещества, как бы, которое у нас содержится при естественной плазмотерапии. Вот, поэтому она действует на все суставы сразу и в нормальной, достаточно большой, хорошей дозировке. Вопрос доставки не стоит, потому что мы с 99 года умеем доставлять нужные нам факторы в суставы через крем и через внутренние применения и так далее. Желудка мы не боимся, там применена технология, что эти факторы мы блокируем в переваривании, и в желудке, и в кишке пристеночное пищеварение блокируется. Вот, там образуется ионная жидкость, которая не дает пристеночному пищеварению, поэтому что вы приняли внутрь капсулу Анавиты, считайте, что вы... Так что вот Анавита Ультра, ну давайте подождем результатов, как бы у меня результаты уже есть, они действительно фантастические, то есть все, что продается для сустава, сейчас я не буду уточнять, все оно только лишь улучшает функциональное состояние, снимает боли и так далее. А вот так, чтобы восстанавливалась анатомическая целостность, это пока только Анавита Ультра. Нас, конечно, попытаются повторить нас, но давайте мы будем гнуть свою линию. Вот. Ольга Александровна, тут вот вопрос. Анавита Люмба, что это? Значит, я сейчас переключусь, как бы, да, у нас просто, видите, мы когда говорим о поражении суставов, мы и при ревматизме пытаемся одно и то же назначать, и при пояснице, и при... Я таким простым языком буду говорить. Вот, и при позвоночнике, и при коленях, вот, и при тазобедренном суставе. На самом деле все это разные вещи. Есть большинство людей, процентов 80-90, если жалуются вам на заболевание опорно-двигательного аппарата, они будут жаловаться вам, скорее всего, на боли в пояснице. Это называется люмбага. Вот. И здесь не надо Анавиту Ультра при люмбага применять, если не разрушен сустав, да, межпозвоночный. Если вот вы видите, что хрящ, там диска нет межпозвоночного на снимке, тут Анавита Ультра, конечно, будет очень уместно. Но при болях поясницы, вот скоро выйдет Анавита Люмба, очень хорошая вещь, при болях поясницы. То есть очень хорошо, интересно нам, во-первых, хороший эффективный продукт, как бы, но здесь уже как бы по умолчанию все это идет. Вот. А то, что очень интересно с точки зрения коммерции нам, да, как бизнесменам, то, что я говорю, что 80-90%, если человек жалуется на опорно-двигательный аппарат, он будет жаловаться, он, скорее всего, на боли в пояснице. И мы вот сделали специальную Анавиту, люмбо, слово люмбалис, да, поясница. Мы сделали Анавиту люмбо именно для поясницы. Вот вопрос, можно ли совмещать прием Анавита Ультра? Но я повторюсь, если идет разрушение сустава, деформация сустава, да, эрозия хряща, даже эрозия кости, то там нужна Анавита Ультра. Тогда восстановить этот сустав, если есть анатомические его нарушения, если мы видим рентгенологическую картину его повреждений и так далее. А если просто болевой синдром, да, тут Анавита Люмба. Если нет разрушения межпозвоночных дисков, нет никакого процесса, то, в общем-то, Анавита Ультра не нужна, только Анавита Люмба. Еще будет Анавита при грыже межпозвоночной. Хорошая технология, такая современная, очень неплохо помогает. Очень многих людей грыжа межпозвоночных дисков. Именно, я повторю, грыжа межпозвоночных дисков. Вот, поэтому будет Анавита, я не помню, как она называется, мы ее шутливо называем Анавита грыжа. Вот. Так что будет вот сейчас еще Анавита при грыже, потом Анавита будет при подагре, потому что это совсем другой процесс, это не остеохондроз, не артроз, а подагра – это нарушение обмена мочевой кислоты, и там нужен обменный препарат, а не суставной. Вот, поэтому сейчас Анавита при подагре выйдет, в общем, Анавита много чего интересненького сейчас выйдет. Так, ну, в общем, про Анавиту можно сказать до бесконечности. Это препараты, которые всегда были впереди планеты всей, они и остаются. Анавита Ультра – это просто настоящее чудо. Вот, поэтому и вот новая Анавита будет выходить, одна лучше другой, одна интереснее другой. Понятно.
Вот, Петр Анатольевич, у нас с вами на сегодня присутствует более 200 человек, вот, и нам написали вопрос. Ольга Бинаева обращается. Сколько упаковок Анавита Ультра нужно на курс восстановления сустава? Или суставов, тут, наверное, так надо. Ребята, через месяц уже на рентгене будут видны изменения, но дело в том, что, опять же, в каждом конкретном случае надо разбираться индивидуально. Кому-то месяца достаточно, а кому-то и года мало. Вот даже так, да? Да. Значит, надо, помимо того, что мы принимаем, надо проходить регулярное медицинское обследование и иметь заключение для того, чтобы сказать... Ну, или вы по своему состоянию будете видеть, как бы, что вам надо или не надо еще побить. По состоянию будет видно. То есть, если там нет, это... И я говорю, никого не слушайте, препарат революционный, абсолютно новый. На рынке никто такого еще не предлагал до нас. Вот, поэтому даже врачи могут быть с ним не знакомы, как бы, потому что у меня была реакция врачей. Вот я недавно общался с одним травматологом, ортопедом, как бы, вот, я ему говорю, вот у нас вот такая вот анавита с составными факторами, он мне долго рассказывал, что да, они туда не проникнут, да, там диапедезом сустав питается, и скоро, в общем, долго мне теоретически обосновывал, что анавита ультра не подействует. Вот, прошло 2 дня, он почитал, и теперь бегает, всем ее рекламирует. Поэтому я говорю, препарат новый, как бы, врачи с ним не знакомы, ожидайте любую реакцию, просто верьте и пейте. Он реально помогает, реально хорошо помогает, я по себе знаю. Вот, Петр Анатольевич, Ольга также задает вопрос, а при 3-й стадии разрушения коленных суставов может нам ей помочь? Или уже поздно? Оно поможет на любой стадии, просто вопрос, до какого уровня станет лучше, понимаете, есть ли резорбция головки кости. Вот, сохранена ли головка кости. Здесь надо в каждом случае разбираться индивидуально. Но пусть пьет, что улучшения будут однозначно. Понятно. А вот Ирина Челнокова, которая сегодня присутствует, она спрашивает, а для профилактики можно применять Анавит Ультра? А зачем? Забоюсь. Но я хочу сказать, что теоретически можно, конечно, но если суставы-то нормальные, зачем ее принимать? Ну вот мы иногда, знаете, у нас вот 5D6 включается, да, а вот одну упаковочку съем, хуже не будет ведь, да? Нет, то, что будет однозначно, вы подкормите суставы, не только суставы, а вообще все органы. А Анавита же она вообще общего действия. Она, в принципе, все органы заставляет регенерировать, репарировать. Просто мы ориентируем ее на суставы, потому что Анавита традиционно препарат для суставов, как бы. А так, в принципе, она и печень будет регенерировать, вот, восстанавливать, как бы. Анавита все органы восстанавливает. Это такой препарат для реставрации органов, как бы. Мы еще не знаем всех его эффектов, мы еще не получили все его, то есть мы знаем, что отрицательных эффектов оно не даст. Мы знаем, мы абсолютно спокойны в отношении онкологической настороженности, что она факторы роста не вызывает онкологию и не стимулирует ее рост. Вот. Но мы еще не знаем, что принимаем анавиту от суставов, а у нас печень восстановилась. Вот. Потому что там факторы роста, они по всему организму распределяются. Супер! Вот, Петр Анатольевич, вы сейчас как раз сказали нам то, что нам всем надо, потому что мы воспринимали эту анавиту только как суставы и все. А сейчас мы уже с ваших слов понимаем, что это более широкого действия, и одну упаковку анавиты съесть, это сам Бог велел. Ну, если человек принимает анавиту от болей в спине, например, да, вот, а у него прошел желудок, не удивляйтесь. Понятно. Так. Там язва желудка на нем зарастет. Супер. Так, мне кажется, по ту сторону экрана все приходят в восторг, и, значит, завтра у нас анавиты вообще нигде на складах не будет. Так, а ее уже нет. Как? Ну, тогда будем просить Петра Анатольевича увеличить объемы. Да это не меня, это надо Алзоева просить. Ну, все, обращаюсь. Понятно. Вот, Петр Анатольевич, мне сейчас коллеги пишут, что
на Ютубе у нас собралась еще сотни вопросов. Но, тем не менее, время у нас, нашей встречи подошло к концу. Я думаю, что мы с вами проанализируем всю эту сотню вопросов. Значит, составим очень хорошую встречу на следующую субботу, 17 часов. Давайте И с удовольствием. на все вопросы мы с вами ответим. Мы их систематизируем, посмотрим, объединим и, значит, подготовим с вами очередную интересную встречу. Ну, я хочу вас всех поблагодарить, и тех, которые к нам сегодня пришли на встречу. Петр Анатольевич, большое вам спасибо за, И вам спасибо, ребят, огромное. Александр, вам спасибо. За содержательные ответы. Вообще у нас сегодня прошла встреча на одном дыхании, и, как всегда, мы с вами вас нашли и разметали все наши сомнения, и мы полны такой хорошей энергии. Работать Спасибо. будем целую неделю. Большое спасибо всем. Спасибо большое. Спасибо. До новых встреч. Я вас всех жду у экрана в следующую субботу в 17 часов по московскому времени. Всего доброго всем. Все, ребят, я вас всех обнимаю.